школьный праздник. Дорогие первоклассники, добро пожаловать на первый в вашей жизни праздник первого звонка. Встречайте первый А-класс и классный руководитель Зубко Елена Владимировна. Уважаемые коллеги, уважаемые родители, гости, пролетело лето, жаркое лето. Вы все отдохнули, набрали сил, подготовились к учету. Школа целое лето тоже готовилась для того, чтобы принять вас. И она готова. Компетентная комиссия, которая оценила ее на высокие баллы, на 5 баллов. То есть мы готовы для того, чтобы принять вас. Мы сегодня стоим на пороге 2012-2013 учебного года. И пользуясь случаем, я хочу прежде... всего Дорогие друзья, вот, наверное, наконец-то настал тот день, который вы очень ждали. День, когда можно встретить своих друзей школьных, когда можно увидеть опять любимого учителя, родную школу. То есть начинается новый учебный год. то, что вы любите свою школу, в этом не сомневаюсь. И я хочу пожелать всем учащимся, особенно первоклассникам, которые сегодня первый раз переступают порог школы, больших успехов, здоровья. Вы читайте у нас, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. Вы читайте у нас, малышей не обижать. Учат в школе, учат в школе, учат в школе. четыре прибавить два, по словам читать слова. Учат в школе, учат в школе. красного яблока заката Облака из неведомой страны К нам спешат и опять бегут куда-то Облака, белопилые лошадки Облака, что вы мчитесь без окна? в заоблачную даль Мимо гаснущих звезд на небосклоне К нам не слышно опустится звезда И ромашкой останется в ладони а облака... Поднимайтесь поскорее Рассчитайтесь по порядку Приглашаем всех зверей На веселую зарядку Упражнение началось Ноги вместе, руки в Раз, два, три, четыре Ноги выше, руки шире кто придумать бы полог, если да нет ни рук, ни ног? Что поставить шире? Как к вопросу подойти? Ноги выше это три или все четыре? Всем занять свои места. Рассчитайтесь по порядку. Есть зарядка для хвоста. Для хобота зарядка Пусть удавит длинный хвост Выгибается, как мост Раз, два, три, четыре Хобот выше, уши шире i наблюдав за ней немножко Ее движение можно повторить Раз, два, три, ну-ка повторим Раз, два, три, ну-ка повторим Три, четыре, пять, повтори опять Три, четыре, пять, повтори И опять. опять Очень хорошо Я ползет своей тропою как лента по земле скользит. А мы движение такое какой? очень просто, рукою можем вам изобразить. Раз, два, три, ну-ка повтори. Раз, два, три, ну-ка повтори. Три, четыре, пять, повтори опять. Три, четыре, пять, повтори И опять. Очень хорошо. Стоит в болоте цапля И ловит клювом лягуша Да-да-да Нетрудно нам стоять, никак. Это не. точно Для а, нас, для тренированных ребят Раз, два, три Ну-ка повтори Раз, два, три, ну-ка повтори Три, четыре, пять, повтори опять Три, четыре, пять, повтори опять Очень хорошо Мартышка к нам спустилась свет Мартышек надо обожать Да, да, да Ведь обезьяны наши Ну совсем чуть-чуть А детки, надо уважать. Раз, два, три, ну-ка повтори. Раз, два, три, ну-ка повтори. Три, четыре, пять, повтори опять. Три, четыре, пять, повтори опять. Очень хорошо. Живет на свете очень много. Мартышек, кошек, птиц и змей. Человек, он царь природы Вот такой вот И должен знать повадку всех зверей Раз, два мой пушки ну повтори Раз, Делаем. два, три ну повтори Три, четыре Прыгаем, как запля. Повтори опять Три, Качу, четыре как пять. Повтори опять. опять Очень хорошо И снова Раз, два, три Ну-ка, повтори Раз, два ну-ка повтори Три-четыре-пять Повтори опять Три-четыре-пять Повтори опять Очень хорошо